летсплей. И, короче, сейчас мы будем изучать новую территорию и улучшать этот мостик. Ну, потом еще что-нибудь. Хочу сделать этот летсплей долгим. Так, сейчас мы просто вот так вот строим. Вот тут можно почти даже не улучшать, то я все же улучшу. Чтобы у меня был красивенький мост. Надо еще вот тут, блин, вот так построить. И вот сюда вот. Вот так, вот так, вот так. Так. Могу даже побыстрее, но мне сыковато. Была бы у меня сейчас Клава и Мышкаев. Ставим, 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 ставим. Это баги звуков мои внутренние. Ой, блин. Бежит! Раньше я был такой киркой. Когда был нубом. Хотя зачем я это говорю? Так, ну вот и все. Хочу этот тростник немного добыть. Ну, блин, так играть очень сложно. А так, просто, не знаю, лагает мега сильно. С такими лагами играть просто нереально. Ой, телефон, Майнкрафт не тянет. Не тянет. Так, а теперь слушаем музычик. Ой-ой-ой, лагает, лагает. Хочу посмотреть просто кое-что. О, нормально, нормально. Офигеть, высокий. Ай, бро. Смотрите, прикол. Во сколько FPS я играю просто. Так. Вот и новый остров, который я изучаю. Блин, освобожу место, хз. Что там еще можно сделать? Очищу память. О, тут очень красиво можно сделать тут себе вторую базу. Тут база прямо напротив всего этого океана. Красота-то. Ну вот и сам остров, короче. Я хочу его выровнять и сделать на нем базу. Вот это прям прикольно будет. Но я еще... Ой, блин. В своей базе ничего такого не сделал. А уже собираюсь на этом острове. Я покажу в своем острове все, если что, обострою. Ну, короче, вот вам этот остров. Я его, наверное, на обложку поставлю. Ну вот. Ой-ой-ой-ой-ой. Не лагай, не лагай. Всё. Не знаю. Так, короче, давай пошли. Будь. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Что-то они... О, мои грядочки созрели. Буду их лопатами выкапывать. Мне хорошо будет... Блин, собрать семена пшеницы, путаюсь. А то я живу только на эти семена. А когда они вырастут, я буду суперменом уже. Сколько? 4 FPS. Не знаю. Так. Зачем я смотрю в твое же окно? Какая-то тупая у меня
Стоп, что у меня одно семено в руках делает? Раз оно есть, значит оно не лишнее. Блин. Блин, с этим туманом очень сложно играть. Это просто люто бесит. Так, ну а теперь мне нужно сделать... Я хотел себе сделать огромный особняк. У меня даже в мыслях появилось фото этого особняка. Он настолько уж я хочу его построить. Но, блин, я живу на горе, можно сказать. Но я не хочу его строить слишком далеко от своей базы. Не знаю, вот тут будет норм. Что? Не знаю. Ну. Так, надо вот так вот выкопать, для того, чтобы сделать все ровно. А еще я хочу построить дом из летсплея первой части. Он был прям очень хороший. Я там даже потом второй этаж построил. Но потом я переселился в дом в Xiaomi. Он тоже был очень удивительный. Потом я из этой земли еще, не знаю зачем, но в небе огромный куб сделаю. Так, а теперь я хотел выровнять серу. Да блин, не, я лучше буду кликать. Ой. Что я то... Как? Я только поставила землю, она уже превратилась в эту фигню. Да. Да блин, нет, ну, как-то так, но это все еще мало. Ой. А, круто. Но меня это не волнует. Но меня это не волнует. Потому что не мешай мне. Так. Скоро... Я хочу сделать себе особняк. Вот тут вот такая лестница и вот такой огромный дом. Я его делал на версии 1.21. Он был просто огромный. Еще я делал такое же в выживании и в творческом. Хотя зачем я в творческом делал, просто понравилось. Давно я... У меня точно перфуктов стоит. А то у меня опять будет ситуация, как в сладком сне. Ага. Можно спать только ночью. Только у меня в реальности это правило не работает. Как и у большинства из вас. Курочки, привет. Курочки, пока. Ну, а теперь курочки, пока. Кто мне грядки затоптал? Ах, курицы, ах вы курицы, ах вы курицы. Нет, грядки затоптали. Ты тоже, кстати, мне раньше грядки затоптала. За все это я вас убью. Теперь я могу играть в Майнкрафт даже на тудике, потому что у меня есть позже лаунчер. Прям как в рекламе Майна появилась. Огромный дом будет. Но скорее будет для зряка просто большой дом. И не факт, что тут вообще будет дом. Вдруг я не довели.
Дунь, дунь, дунь. Что разочарований. Я не знаю, я решил так сказать. Блин, показалось, жаль. О, конечно. О, я могу, кстати, построить недостроенный особняк. Будет красиво. Недостроенный будет красивее. Будет такая жесткая стройка особняка и кайф. Это вот так копать лучше, чем если ваши моды 3 на 3 вейнмайнере, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Жесткие 360 мув 5000. Кстати, если нажать F8, один прикол будет. Смотрите, прикол. Добавляю кнопку, делаю F5. Блин, где F5? А, вот F. То есть F8, блин. Путаю, извиняюсь. Так, нажимаю и... Ну, а если прибавить сенсу, я еще этого не проверял. В сенсоре ставлю гиперскорость, как говорит Майнкрафт. Для телефона это незаметно. А еще тут есть скорость вроде News. Ой, сенса. То есть, ну, походу, там просто написано медленно. Ну, ладно. Блин, я, наверное, эту площадь буду выравнивать дольше, чем строить сам дом. Хотя это не точно. Это не точно, я инфу. Мой телефон какой-то немножечко горячий. Семено. Оп. Ну, наверное, такой площади хватит для моего домика. О, кстати! Нет, я сюда построю много маленьких домов. Потому что я вспомнила одно видео из ТикТока. Нет, не из ТикТока. Где был очень красивый дом. Я, короче, его идею возьму и сделаю похожий. Это, короче, такой квадратный купол. И землянка такая, короче, в нем. То есть не в нем, а это сама землянка. Так, вот тут у нас будет... Нет, вот тут будет это тупо. Это тут это тоже тупо, ну пофиг уже. Так, 1, 2. Это вот туда для окна. 1, 2 для окна. Жесткий рифма, бла-бла-бла. Так, вот тут вот такое вот окно будет. Так, тут я тоже хочу сделать окно. Во. Кайф. Не, ну в принципе выглядит пока... О, кстати, он в форме кузницы пока что.
О, вот тут можно сделать, кстати, панорамное окно. Только для этого придется его немножко заквадратить. Не, мой дом тогда уже будет не круглым, а квадратным скорее. Хотя пофиг. Но изнутри он будет уютным. Вот это главное. Хотя то, что он земляной, это уже как бы не уютно. Хотя я могу его изнутри сделать, конечно, деревянным. Так, как-то так получается. А тут у нас вот такое панорамное окно, по идее. И видно кайф. Просто видно туман просто. Мой дом любой крипер взорвет. Рандомный. Олег, открыть дверь. Так, а еще я поставлю всяких кнопок. Тут нельзя их... Хочу. Ну ладно. Ну, типа, вот такой вот домик получился. Изнутри я его обязательно осветлю. Но пока что он выглядит как какая-то заброшка. Хотя, может, это и будет заброшка? Кстати, да. Так, теперь берем эту. Али, смотри, как тебе мой дом заброшка. Угу. Ой, блин, ай, рука. Так, ну, короче, вот такая вот заброшка получилась. Прикольненькая. Довольно красивая, прикольная. Я внутри даже сделаю что-нибудь такое. Внутри будет что-то типа кровати заброшенной даже. Тут будет вот такая вот... Нет, у меня будет подземная кровать. Вот это будет прям прикольно, если подземная. Она будет какого цвета? Обычно все кровати красные. Ну, блин, на жарах... Ай, да пофиг. Вот такая вот кровать. О! Так, вот тут будет... Надо тумбочку построить. Вот тут вот такая тумбочка будет. Угу. А на стены я повешу вот такие вот штучки. О, блин, так нельзя. О, идея. Вот так сделаю. Красиво. Вот это тоже можно, кстати. Хотя я поставлю все... И нафиг. Все эти изображения на обложку. Блин, почему я без брони хожу? Хотя зачем она? Ну, блин, я хочу построить особняк. Да мне лень. Ну, короче, какая-то вот такая заброшечка у меня получилась. Да, вот такая вот я про телебриджер. Многоуважаемые ребята. Кстати, кто не понял, это писька Стива. Да, она упала. Ладно, я это сам только что. Да блин, я упал вглубь спирали. Бомба. Найс. Теперь у меня не прям уже такой круглый. Ночь. Выгодно. Страшный сон. Так, а теперь... Пунь. Зачем я это построил? Странный очень вопрос.
А я улучшу, хз зачем? Ой, опасненько. А, я просто сделаю его безопасненьким. Да, я серьезно. Зачем я начал его форму мать? Вопрос. Хочется сделать ферму мобов, но бессмысленно. Хотя нет, смысл есть, предметы. Опа, вот и мы тут. О, отсюда просто ничего не видно. Красота, ляпота просто. Звук имба. Не знаю. Так, ну ладно. А теперь мне бы нужно было сделать безопасненько все. Стопе. А, я вот тут начал это делать. Вспомнил времена, когда я делал огромный мост в летсплее. В своем первом летсплее на своем канале. Раньше я делал просто в креативе жестко выжил. Вау. Я как умник строю зачем-то. Вот так. Умный. Ну, пока что как-то так получается. Ой, пофиг, тут закончу. Мне лень достраивать, сори. Ух. Хорошо, что тут не в один блок, как тут. Да, тут даже ватродропы не работают. Я просто так люто обосрался, пацаны. Я просто покакал себе в трусы. Так. Теперь нам нужно... Что нам нужно? Напитку посмотреть. Не знаю. Ладно, я знаю, что нужно на самом деле. Сделать дорожку из гравия. Хотя из дерева уютнее, но я сделаю ее из гравия. Хз, зачем? Просто я люблю старые деревья, я гений. Вот такая вот дорожка я проделаю вот сюда, во-первых. К моему главному зданию. О. Садись на меня, кися. О. Подождите, ребята, у меня тут важные дела. О. Садись на меня, давай, кися. Ай, ладно, не хочет.
О, а вот и проход к моей зараженной статуе. Не Стива, а скин, Сигма скин говна. А, это скин для пряток. Вспомнил. Я гений. Ладно. А, все, блоки закончились. Я гений. Тут дорога разрушенная, пацаны. Это просто деревни все такие. Блин, этот дом просто кайф. Я придумал челлендж, который я обязан выполнить. Аллах! Вот писька. Очень хочется сделать камин, но это жестко опасно, просто люто опасно. Ну я попробую, пацаны. Пацаны. Да, я попробую сделать. У меня сейчас камин это вот такая безобидная штучечка. Но сейчас я сделаю просто камин зло. Не знаю, как мне его еще назвать. Но он будет закрыт стеклом для лютой безопасности. Да-да, вот такая вот я безопасный. Ладно, вон там у меня есть пляж, или, как я говорю, лету. Не знаю, тут зима, а там вообще лету. Так. На всякий случай 3 возьму. А то как в этих ваших шортах споткользнусь и не туда нажму. Что, почему я Стив, а не грязевой человек? Почему у меня F3? А, вот это у меня F8. Это для красивых съемок. Ладно, короче, ребята. Я хочу построить камин. Но мне очень страшно. Я очень много раз так свой дом сжигал. Туда можно поставить печку, и это будет безопасно. Но с огнем экстремальный. Но на этой версии, блин, нет костров. Хотя, может быть, и есть, но для этой версии это будет очень редко. Я дебил. Опасненько, страшненько, вообще все. Надо вот на этой территории просто везде поставить камень. Не страшно просто ставить просто так камин. Сколько... Вот интересно, как огонь распространится сквозь это? Нет, вот так будет опасненько. Да, я знаю, что он, скорее всего, сюда не распространится. Ну ладно, вот так, значит, будет. Но сюда я все же поставлю камень. Обезопасюсь. Как так сказать. Блин, надо его обезвредить немножечко. От вируса. Мне очень страшно. Что делать? Ну, вдруг война просто возьмет и хоть как загорится. Сгорит нафиг. И будет ГГ, все, good game. Где моя зажигалка? Опасная очень. Это очень опасно. Блин, она же не распространяется просто вот так. Надо поставить и очень быстро стекло поставить. Если получится, будет просто имба.
А если нет, то все, ГГ. Дома, походу, будет. И да. Я смог. Ура, пацаны. Только главное не разрушить это стекло просто-напросто. Это будет реально опасно. Так, ну ладно, я это поставлю тоже, скорее всего, на обложку. Но вариант, что я просто-напросто случайно сломаю это стекло, очень высокий. Потому что, зная мою шедеврометкость, на телефоне, будет плохо. Может быть плохо. Поэтому вот так. Али, смотри, что я построил. Я смог построить камин, не сожга свой дом. Ура! Как я это сделал? Да, да. А когда я проснусь, там чисто все будет гореть. Наверное. Хотя нет, я надеюсь, что такого не произойдет. Очень надеюсь. О, кайфово-то тут. Ну ладно, короче. Всем пока, ребята. Нет, не пока. Не хочу еще строить. Неважно. Я хочу тут обезопасить себя и переместить вот... Нет, не обезопасить себя, просто... Не знаю. Я не знаю, зачем я это делаю. Просто перемещаю. Тупо. О. О, кстати, что будет, если я засну вот тут? Не, ну я заспавнюсь тогда вот здесь просто. Вот так я и хотел, чтобы я тут спавнился. Теперь вот тут можно сидеть. Не, я сделаю другой скрин такой. Ну ладно, ребята, сейчас я не знаю, что мне поделать. Самую главную ачивку я выполнил. Я смог сделать камин в Майнкрафте на старой версии нафиг. Йоу. Нет, все. Это реально была очень плохая идея. Да, у меня все начинает гореть. Чел. Пожалуйста, нет. Да, нет. Да, я обезопасил себя от камина. Ура. Я не знаю, вот как огонь распространился, мне интересно. Мне реально интересно, как огонь распространился сквозь это нафиг. Блин, почему в этой версии нет костров? Кто? Ладно, ребята, короче, да, это была очень тупая идея. Ну, как огонь распространился сквозь это? Просто мне интересно. Ну, по крайней мере, я его потушил. Фух. О, это было опасно. Туда можно светолампу засунуть. Блин, хочу проверить, с какой версии добавили костры. Подождите-ка, ребята. Сейчас мне надо зайти на Вики. Костер Майнкрафт. По-моему, его с 1.14 добавили также. Вот, сейчас проверю, когда его добавили. Ну, по-моему, его с 1.14 добавили. Блин, не, посмотрю просто, когда добавили Майнкрафт. Когда добавили костер Майнкрафт. Да, вот, 1.14 походу. Блин. Вот я хочу посмотреть, как сделать костер в Майнкрафт. 1.0, вот.
Хотя ладно, сам придумаю. Вот как хорошо, что я успел свой дом потушить. Как хорошо, что я потушил свой дом. А представляю, если он там еще где-то горит. Ой, что солнцой? Не соброд. Почему солнца гипермен какой-то? Что мне туда засунуть? Ладно, уже можно не париться и сносить всю эту защиту. Потому что больше я костра никогда не сделаю, даже в такой оболочке. Теперь я буду делать костры только на новых версиях, если я на них вообще зайду. Не, ну факел это скучно. Ну ладно, пусть будет с факелом все же. Что ты делаешь? Так, что-то я тут просто пару. Ну, короче, ладно, ребята, это была очень плохая затея, и я понял то, что костер это опасно. А вот на улице костер можно сделать. Ой, нет. Ой, Вот когда я беру его в руки, я просто сру. Не знаю, как сказать. Короче, ладно, пойду сделаю костер на улице. Главное, безопасно. Хотя, нет, пойду я в ад. Я хочу ад изучить. Ад, мы идем в ад. Опасный ад. Я родился. Сейчас хвостом котейки. Аби. Вот. Али, сделай его обратно. Блин. Так, ладно, мне надо выкопаться куда-нибудь вглубь этого. Вот и я выкопался вглубь ада. Но вот только для начала мне нужно аккуратную лесенку сделать. Потому что я даже не понимаю, где я. И как я сюда попал. Что сказать, вечный источник лавы. Тут работает баг при выходе и заходе в игру. Надеюсь, что работает. Это просто птичка как-то. Нет, не работает. Ну ладно, пофиг. У меня что, опять мягкое освещение? Нет, не стоит. Я сейчас проверю опять не все. Ну да, не стоит. Папа, у меня летсплей, я снимаю летсплей. Молоко забрать? Хорошо. Блин, это был неудачный момент. Мне там, короче, сказали мало. Ага. Так, ну, короче, ладно. Я должен уже рассмотреть тут ад со всех сторон. О, уже почти дошел. Почему-то, когда у меня не хватает места, я просто начинаю вот так строиться. А это это очень тупо.
тут что, паркур? Не-а. Ну, блин, тут так мало света просто в этом аду. Ну вот и я в самом аду. Что тут можно поделать? Не знаю. С огнем поиграться. Ну ладно, короче, ад я тоже изучил. Теперь... О, эта лестница, кстати, безопасная. Я думала, она опасная. Нет, фух. Блин, вечно от этого джойстика я страдаю как-то. То упаду не туда, то не могу ровно ходить. Начальные факелы. Ой, опять я не туда зашел. Ладно, ребята, всем пока. Мой летсплей окончен. 41. Так, всем пока. За этот летсплей я успел сделать камин, сжечь свой дом и много всего другого. Ладно, всем пока, ребята.